Я передам слово Ібрагім Татієв про Кому починяється сап? Практично нікому. Ім чи маємо важили е, там впливу президент навіть на ці е, інституції? Та немає, практично це примі він нічого не може зробити, Він нічого не буде робити. Тому пропозиція така: давайте зробимо пікетування САП що Щотижнево, що тижнево до тих пір, коли керівник САП проведе круглий стіл з делегації адвокатської спільноти, причому, причому йдеться не про керівника, скажімо, національної асоціації, йдеться не, не про керівника, скажімо, навіть. Асоціація адвокатів України, де я членом асоціації. А йдеться про актив адвокатський, тому що я аплодую зрозуміло оптимізму пана Сігала, але нагадаю йому, що навіть у них там є таке прислів'я об'єднання об'єднання волков і ягнят приводить. к молчанию ягнят. Понимаете как? Поэтому объединение адвокатов для борьбы за свои права на платформе объединения ассоциаций ⁇ это проблема, когда одна ассоциация может дисциплинарно наказать членов другой ассоциации. Эта проблема еще с 2012 года существует и все дальше накаляется. Привлечение иностранных европейских институций. Я считаю, что это было бы неправильно, потому что после 2012 года они вообще запутали, что у нас происходит в адвокатской э, структуре адвокатуры Украины. Э, даже приезд их комиссии сюда по моему позапрошлом году э, в результате ничего не дал, кроме деликатных э, рекомендаций, которые э, по моему не все адвокаты даже прочитали. Поэтому, если бы удалось провести круглый стол с специализированной антикоррупционной прокуратурой, то мы бы нашли инструмент, если бы на таком круглом столе обсуждался бы вопрос конкретики, который коллега перечислял, а я с ужасом слушал и воспринимал, что это означает начало необратимых процессов разрушения адвокатуры как защитника прав гражданина. Если, только я правильно понял, дай бог, чтобы я ошибся, если только на обыске читались досье других клиентов, да. это да, начало... Да, я да, я, да, я да, с учетом украинских реалий понял бы, если бы читали да, досье, да, скажем, Онищенко, его? Где-то там где переборщили. Да, но да, если да, других. Если других, которые вообще не касаются этого дела, читали, это начало разрушения адвокатуры как защитник, как институции защитника. Поэтому, причем есть одна деталь. Я вырос в системе прокуратуры в свое время, я эту э, систему очень хорошо знаю, мягко говоря. Я стал старшим советником инвестиции, когда это не покупалось еще. Поэтому рекомендую, если примется в каком-то виде мое предложение, да, то. И если надавить пикетами, а уверен, что сдастся прокурор, пока у нас это работает, то до круглого стола, минимум за неделю, а желательно за 10-15 дней, все, весь тот фактаж, который здесь перечислялся, должен в виде отдельной справки, предоставлен ему заранее, чтобы он на круглом столе не отмечал у себя что-то в блокноте, не говорил, что мы разберемся, а он должен прийти туда, разобравшись, в том, что у него в хозяйстве делается и какие претензии по конкретике у адвокатов есть. Дело в том, что сейчас многие структуры досудового следствия чекают результатов вот сейчас этой апробации. апробации. Да, дело не в Цыганкове. Дело абсолютно не в тех адвокатах, которые подверглись этому воздействию. Может да, может где-то в какой-то части там и действия были законные, но если только, уверяю вас, есть реперные точки, если только друг, чужие э, досье читали, это означает, что можно делать все. Вы понимаете как? Вот, поэтому у меня предложение, еще раз повторяю, конкретизирую. Э, значит, пикетирование можно варьировать, какой-то другой вариант давления. Э, Значит, для того, чтобы добиться круглого стола, или назовите это спильное нарадою, но не приема. Потому что, вы понимаете, это будет очеред продолжение унижения адвокатуры. Прокурор принимает адвокатов, э, ходаков, понимаете, которые да, будут жаловаться. Дело в том, что тут вопрос в том, что мы этому прокурору не можем жаловаться, мы с ним можем обсуждать возникшуюся проблему, потому что он ее создал и будет создавать дальше. Если мы будем говорить о Европе, мы будем говорить о президенте, да ничего президент не сделает. Почему? Потому что он занят другими вещами. Это вообще уникальное явление сегодняшней ситуации в Украине, когда коррупционеры усиленно борются с коррупцией. Понимаете, как это украинское явление политика сексуальной перверзии в виде политической, политического саду мазохизма. Понимаете, как? Вот. Это только у нас удалось... — Благодарю, извините за многословие, я... — Лук свечи не умею, а да. я худею. А вкусно хороша, нужны рестоража. Это уже на сегодняшний день, это диким у нас. — Прекрасно. Но реперная точка — это САП. Если, если адвокатура э, сможет внести в голову Холодницкого, что адвокат... Это элемент правосудия, так написано в рекомендациях европейских структур, которые у каждого судьи есть, у каждого прокурора есть, оказывается, потому что когда беседуешь, они говорят, да, читали, но э, приведу одну цитату и на этом закончу. Это довольно уважаемый человек, так по статусу, по крайней мере. Судьи порушники порушают не тому, что они погано освещены. Они все прекрасно знают. уже не изменишь, хоть 100 тренингов проводят. Це я пану Сігалу так навікаю. Нічого в голові у освіченого негідника в мантії ми не змінимо. Це знаєте, хто сказав? Це Бабін урядовий повноважений у справах Європейського суду з прав людини.